Может быть, не надо резко, но я скажу. Я скажу, вот вы их назвали активистами, я не считаю их активистами. Активистами чего? В чем они активны? В беспорядках? В проявлении своей агрессии? Это не активисты. Назвать их своими своим именем я не хочу, но это не активисты. Каждый имеет право в жизни на вероисповедание, на ту или иную точку зрения. Есть мы люди, вот в том-то и дело, не надо переходить эту границу. Границу, когда начинают решать вопросы какими-то звериными методами, агрессией, давлением чужой, чужого мнения, силовым давлением. Это неправильно. Я просто хочу напомнить этим активистам в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали не самые сильные, мощные, красивые. Получили. Получили по зубам так, что... Хватило всем. Да, много жертв. Цена, плата была очень огромная и невосполнимая в человеческих жизней. Но получили. И пускай они помнят сегодня. Прийти тем людям, которых живут своей памятью исторической, почитают, высказывают свое мнение. В десятером напасть на пожилого человека это активисты, это молодые люди, это сильные люди. Ну, я просто так и, так и вырывается мне сказать, что я о них думаю, но не хочу. Я, мы лучше делами покажем, как мы к ним относимся.